Да. Алло, Виталий Витальевич, еще раз, братская студия. Здравствуйте. По поводу вашей претензии последней по оплате 300 там с чем-то, да, рублей за бензин. Подъехать лично можете вы? Нет, у меня такой возможности нет. А смысл какой? Я то же самое потрачу, что вы мне отдадите. Ну, на бухгалтерии требуется снять копию вашего паспорта, то есть, чтобы выдать деньги. Ну, копию моего паспорта я могу по почте вам переслать. Ну, пересылайте тогда. А как почту вашу? Ну, им нужно, чтобы вы расписались. Ну можно по-другому сделать. Приезжайте ко мне. У меня просто, видите, расчетный счет есть. Если от вас ко мне придет сумма, то, соответственно, мы с вами как бы и заключили договор. Все. У вас же тоже есть расчетный счет, правильно? Если от вас, от автодилера, приходит на мой расчетный счет, то автоматически уже говорит о том, что мы с вами пожали руки друг другу. Это вопрос бухгалтерии. То есть мне было озвучено, что им нужно для того, чтобы выдать деньги, чтобы вы приехали лично. Ну понятно, я не могу тогда. Есть два варианта, то есть как бы или пусть бухгалтерия перечисляет на мой расчетный счет, или пусть сама приезжает ко мне на работу. Все. Хорошо, я вас услышала. До свидания.